садист. Хочешь присядь, хочешь постой, надеюсь, ты мазохист. Ты меня толком не знаешь, а я уже в голове представляю, как ты умираешь, весь израненный и в огне. Обещаю, что ты не сбежишь, и я никуда не уйду. Пару лет на цепях посидишь, хочешь коврик тебе постелю. Ты пока что считаешь, что я сумасшедшая, моя единственного нашего.